чувствую, как Тибеля. На высокой горе, недалеко от пограничной радиолокационной станции, с которой видно весь поселок. К сожалению, погода опять испортилась. Видимость слабая, поэтому панораму дать не получится. Ну, посетим, конечно, родные места, знакомые. Вот. Посмотрим новую церковь, как Тибеля. Смотрю, купола вдалеке блестят. Из воды посмотрю. Ну и, может быть, махану ночевать в Зеленогорье. Любимое родное Зеленогорье. Может, там поночую. Ну, конечно, запахи тут классные. Ковыль. Вот ковыль. Шелестит. Пахнет. Цветочков полно. Пахнущих. Одним словом, красота. Там вдалеке виднеется вышка радиолокационная, пограничная. В общем, сегодня, по всей вероятности, погода уже не наладится. Поэтому сейчас пойду попрожу по Коктебелю немножко. Вот. И буду двигаться в сторону Зеленогорья. На ночевку. Там вдалеке виднеется Женикидзе. Теперь я снимаю его с другой стороны. Вот. Вот хребет, который видно с пляжа Коктебеля хорошо. А там внизу, в заливе, виднеется наш любимый, дорогой Коктебель. Какая вот лагуна сверху хорошо видна. Тут уже дымка, поэтому видно, конечно, плохо. Пляжи пустынные все стоят. Никого нету. Не мог не заехать наш любимый, дорогой Коктебель. Зрелище, к сожалению, печальное. Пустынно, никого нету. Да и погода не особенно. Вот. Сейчас пробегусь быстренько по набережной и поеду дальше. Скорее всего, что поеду сейчас в курортное. Знакомые места хочу посетить. Помните наши места? Телега наша стоит, как и в прошлом году. Наша бревнышко. Я тебя кахаю. В общем, все без изменений. Как было, так и есть. Только пустынно очень. Никого нету, грустно. Тем не менее, знакомые места, все на месте, только людей мало. Посмотрите, как тут сейчас печально, грустно. Никого нет, ни живой души. Мало-мало людей по набережной гуляет. Я быстренько пробегусь до конца, поеду дальше. Холодина такая. Можно сказать, что буквально прямо-таки Дубай. Вот вам панорама грустного Коктебеля. Совершенно грустно, пустынно. Ни гу-гу народа. Погода неважна. Сейчас с Коктебелем все ясно. Где тут пока абсолютно нечего. Полторы коллеги прогуливаются по улицам. Пустынно, грустно и печально. Сейчас сажусь в машину. Вот. И еду, наверное, в курортную. Там, наверное, заночую. Попытаюсь там рассвет встречать. Thank you.
Жалко, немножко погода, конечно, подкачала. Хотел сплавать на катере Золотым воротом. Ну, не знаю, пока народу не набралось, может быть, и не получится. Погода переменная, то хорошая, то плохая. Вот, посмотрим. Может наладиться, подожду еще немножко, может быть, и сплаваем еще Золотым воротом. Местные все говорят: чё ты приехал в такую рань? Еще не жарко, ничего нигде не работает. А я говорю: да мне наоборот нравится. Никакой сутолоки нету, никаких куч народа нету. Тихо кругом, спокойно, ни суеты, ни очередей. Такой грот. Интересно, шкале, смотрите. Птички поют. Красота. Не жарко. Свежий воздух. Они просто не понимают. Наоборот, сейчас самое время. Ну, не повезло мне вчера. Ну и что? Какая красота, смотрите. Супер. Сейчас покажу вам еще одну интересную деталь. Смотрите. Такая вот арочка на горе. Видите, интересная перемычка. Свежий воздух, птички поют. Цветочков полно. Смотрите, какая красота. Зачем мне ехать сюда летом, я не понимаю. Жара, сутолока.